чем преимущество механизированного нанесения? Во-первых, намного лучше и эффективнее происходит набрызг. То есть вручную вы никогда не нанесете так штукатурку, как нанесет эта машинка. Плотность нанесения, во все щели попадет и т.д. и т.п. Во-вторых, скорость. В-третьих, чистота. За одну смену одна бригада из 3 человек делает где-то около 100 метров квадратных. Если это профессионалы, где-то 150-200. Все зависит от их навыков, сколько лет они работают и т.д. и т.п. А вручную одна бригада, я как бывший маляр-штукатур скажу, без маяков за одну смену я был хорош в своем деле. 20-25 квадратных метров я один, без подсобника, делал за один день. 20-25, то бишь в 7-8 раз медленнее, чем механизированным способом.